Детство его проходило в Германии, Польша, Таллин, Смоленск. Я военный, я служил сперва в Германии. В 79 году он родился здесь, в Кривом а в 80 году он приехал с женой в Германию. Я пять лет служил в Германии, заменился в Таллин. В Таллине пять лет служил, заменился в Польшу больше шесть лет я отслужил, заменился в Смоленск. И в Смоленске я до с 89 по 98 я в Смоленске служил, и потом в Смоленске я пошел в отставку. Почти каждый год они приезжали. Приезжали, первый раз они приехали летом 1981 года. У меня как раз родилась дочка, ну и когда мы их встречаем, я же вижу этого же Максима, я его, получается, ж не видела уже сколько, полтора года. А так как я ну, люблю фотографировать, я всегда их фотографировала, вот, и, как говорится, сейчас я вспоминаю это все, как, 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 ну, как вижу это вчера. Значит, так, садится Юля в коляску, Максим должен ее покатать. Потом получается, это дедушка, дедушка очень любил же внуков, и Юлю, и Максима, и постоянно во дворе, все вместе. Потом Максим говорит, ну не говорит, а типа э, решили сесть они вдвоем э, в колясочку, чтобы мы их покатали. Я думаю, ну как же такая коляска их выдержит, два таких пончика. Нормально, сели все это. И вот это целый, как говорится, день, мы заняты детьми, все. Да, ну, вот такие у меня вот воспоминания. Он был шустренький, бегал спокойный такой вот. И вот получается, что как бы у них вот с этих вот лет э, братики сестричка зародилась такая э, дружба детская. И когда Максим уезжает, это конечно и слезы, и типа как бы разочарование. Уехал такой хороший друг и, и помощник. Это было в 81 году. Приезжаю я, он ходил в садик. Жена работала в садике, он в садик ходил. Я поехал в садик за ними, а воспитательница говорит, Максимка заболел, его муж мой отвез домой. Я приезжаю домой, захожу, а он перед телевизором, горизонт телевизор цветной, сидит с такими слезами, плачет. Чотири горі, йому було. Говорю, що, що, що ти плачеш? а мама, де? мама в магазин пішла, а ти що плачеш? Смотрю, футбол, йде, він каже, не грати не вміють. І світ такими і плачеть. Як крибас грає, він все, його вдома нема. Від неї. А потім, як почали виїздити, це Харків, Дніпро, Донецьк. Ну, еще тогда же войны не было. Харьков, Днепро, Одесса. Где Крюбас на выезде, и он за Крюбасом следом. Все Украина Да. И это ж на футболе вот чиш ж фанаты с ним, его ж, и, с ним ездили, знали его. Вот. Ну, и вот это ж тогда, вот когда мы были за столом, я ж узнала, что Максим фанат. А я говорю, Максим, ну что ж это типа Такое, фанат, я даже не знала, что такое. И вот это ж потом как-то в разговоре, оказывается, это болельщик, они где-то ездят, вот, все. Даже вот я еще помню, такой был случай, когда-то поздно вечером, э, все уже лягли спать, э, уже бабушка умерла, дедушка один остался, может, даже один за часую, ну, слышу, лает собака. Ну, я ж думаю, надо же выйти там в окно, ничего ж не видно, выхожу ж, Смотрю, Максим и три, трое ребят. Я Максим не поняла, говорю, а что ты тут? Они как уже ж приехали уже со Смоленска, вот, они купили на соседней улице дом, то есть они были от нас недалеко. Я говорю, Максим, ну поздно, ты же уже мог, как говорится, ну пойди домой же, что ты пришел. Он, ой, тетя Света, это мы как раз с футбола ж приехали, а ребята кто-то тоже с Харькова были, еще, помочь из через Днепропетровска, вот так я что-то запомнила, говорит, ну, ребята ж не поедут домой, я хочу, типа, с ними, к родителям не хочу, буду сейчас кричать, они, может, спят, а я к дедушке, дедушка один. Я говорю, ну, давай, все, запускаю, собаку закрыла, заходят дедушки в соседний же дом, стучу, гости. Ну, дедушка ж просыпается, говорю, боже, а что ж, вы же, наверное, голодные, что ж вам это готово? Мы так, говорим, хотим жареной картошки и говорю, ну только будете сами чистить, без проблем. Ну я же у нас там порев по дворе, притаскиваю картошку, там консервацию, что там, ну что ж для, для ребят там нужно. Вот. Кто там чистил, я не помню, смотрю, жарится уже картошка, все, потом там чай надо, ну у дедушки там уже что-то нету, все, я принесла. Ну так зашла, смотрю уже стол закрытый, накрытый, говорю, так, ну что, вы тут сами с дедушкой сами, я говорю, ну я пойду, потому что завтра рано на работу, а также в окно потом что-то ляжу, смотрю свет горит, ну думаю все, все нормально, а тоже ж телефона нету, как родителям сообщить, ну не знаю, думаю, ну наверное они к этому привыкли, вот. И потом же утром встаю, до дедушка выходит, говорю, так, что там, говорю, фанаты. Он говорит, да спят. Ну, место было там у дедушки. Говорит, спят, говорит, сидели почти до трех часов ночи, ну, рассказывали ж про футбол, там переживали. Я говорю, ну, как говорится, все хорошо. Говорю, так, давай тогда утром как-то ж там родителям сообщите. Ну, вот это такая была тоже Интересно. интересная, да. Наверное, где-то, наверное, в конце 90-х годов каждый каждого знал в лицо фактически, чужих людей воспринимали не очень хорошо, только когда кто-то кого-то приводил. Тут подошел парень такой, скажем, самостоятельный. Через какое-то время он все чаще и чаще стал появляться, завязалось какое-то общение с ним. Оказалось, он в свою… до этого года был тоже болельщиком там одного из таких не самых известных клубов, ну и в процессе общения парень потянулся в наше движение как бы стал одним из членов семьи и ну, вел активный образ в принципе такое впечатление первое человек был больше такой ну, катайший и такой больше к ультрасу относился, хотя в то время тоже движ украинский был больше такой про ультрасовский. Все искали приключения какие-то, не связанные с третьими таймами. Там. Больше только развивалось движение, больше люди друг друга узнавали. Где-то кто-то пытался с кем-то больше подружиться, кто-то где-то искал какие-то проблемы друг с другом. Там. Ну, вот так и появился человек. Начал активно вести себя в фанатской жизни, катать в выезда так и познакомились с Максимом. Ну, можно так сказать, мы росли. 90-е годы, команда давала результат, мы радовались. И появился у нас такой Максим Зажигалочка. Вин вообще был. Просто начал всплеск произошло в коллективе. везде почти был на первых ролях. Выезда, домашние игры, давайте раньше соберемся, давайте встретим гостей, которые приедут. Непряне, Харьки, Дончане, ну, Львовяне. Все, к там не приезжал, он пытался быть первым. Надо их встретить, надо их облагодарить за поездку, все-таки тоже не близкий путь. Ну и так, в принципе, все у нас происходило, я скажу, что со временем он начал, я скажу, зажигать. С каждым разом все больше и больше, потихонечку, но ну, начал зажигать. С маленького огня вин превратился в огнище. Ну и последние уже, если забежать наперед, он в принципе на своем уровне остался. Но вин уже с маленькой зажигалочки превратился в огонь. Ну на тот момент э, как раз Кребас занимал в свое время самые высокие места в чемпионатах Украины. Это было два бронзовых сезона, выход в финал Кубка Украины и как бы тогда пошел ну, большой подъем в Кривом Роге, Стадион был постоянно забитый этой приезд Пармы, приезд Нанта, э, Еврокубки. И тут в общем город гудел. Ну костяк создавался движухи Кривбаса, Тогда появилось первое название Red у клуба появились первые розы, клубные, ну, вернее, которые мы сами там делали, пробивали через свои края, там, ездили, заказывали, шили. Там, ну, все, кто в движении знают про эти розы, историю им было буквально 25 лет этим розам, то, скажем так, с этого момента организовывалась какой-то костяк фанатского движения. К которому примыкали молодые парни там и потихоньку начинала расти движуха. Максим ну, был компанейский парень, любил общение, его много знают парней по другим выездам. Он мог, там, скажем так, сорваться где-то в любой момент, куда-то едем, ему было без разницы. Или это от клуба автобус фанатский, или это какая-то там заказная маршрутка на выезд, или это просто был выезд ну, куда-то в мега, куда-то там в тот же Львов. В останній момент рішали білети, прыгали в поїзд і їхали просто. Ти час не б... Мобілок не було, і ми якось... у нас була зустріч сюди на вокзалі. Якщо якесь виїзд, то ми зустрічалися. Получається, я тоді захворів і думав, ну, якщо багато людей збереться, то я не поїду, там, передам там банера. Или... Під'їхав на вокзал, а кромі Максима нікого немає. Він мені ну, каже: поїхали, що там ну, роби час, купимо. Типа, горілку, вилікуємо тебе там, в такому плані. Ну а що робити? Ну, думаємо, виїхати, один же ж не поїде, думав, двох. сіли ж в собаку, електричка до п'яти хаток. А там, виходить, поїзд Ковільський. І виходить, у мене був студняк, а у нього не, ну, по паспорту дороги. Він каже, купляй білет, залишилось останній квіток. А там вже домовимося біля вагона з проводніці. Получається, я купив. Підійшли, а вона ні в яку не хоче тіпа, його запускати і все. Каже, йди до старшого. Він побіг до старшу, він каже, заходьте і все, ми вже закриваємо двері, тіпа, я кажу, в якому смислі закриває? Ви ж сказали до старшого, там тіпа, знайдеться місце. Ні, ну, в такому плані, що вона його тіпа, як надурила. Я через все і поїзд починає троватися, я ж не відкрив... двері вона хоче закрити, я не даю, тіпа, щоб ступіньки піднялися. Всю... Максим, аеропорт. І він починає бігти назад, це ж поїзд набирає. Двіження, рух. І вже там перо я йому подаю руку і я його витягую. Провідниця в шоке, типа за голову схватилася, аж присіла, потім типа її там вже трошки остедило. Ні. І вона пішов потім до, до головного по поїзду. І, ну, взагалі, порішав ще дешевше, ще хвастався, що тіпа, я дешевше тебе, тіпа, як постійняку. І він ото в раю спав, вийшов, в мене купешний був білет. І ми оце, ну це така була одна, я це любив згадувати постійно, це як я його витягнув в поїзд. Уже пожелі, коли фактично карантину, це, він дуже часто любив вибігати на поле. У нього це була його неотємлива фішка. Я пам'ятаю виїзд. Непродзержинск еще были какие-то, даже не аматорская лига, а какая-то там Крюбас, ну, скажем так, как говорят в Англии, там, ребята с нашего двора, то есть команда парней молодых криворожских, которые играли за Крюбас, пытались восстанавливать, ну, возобновить кривбас, И мы приехали играть в Днепродзержинск, ну, и судейка, как бы, для местных начал там что-то отчебучивать, там, какие-то, ну, подсуживать, короче. Ну, Максимов надолго не хватило, он просто выбежал на поле. Это даже, по-моему, где-то видео есть. Он, ну, так, с его вот этой интонацией, вот это вот он пытался объяснить судеж, ну, кто он такой, короче. Ну, это не будем там, за, скажем так, не словами говорить, но мы просто были в шоке. И он так нормально так побегал за судьей. В общем. Было, когда допустим, тоже в той же Одессе забили гол наши, выиграли. И во время гола, пока мы на трибуне праздновали забитый гол, он как-то умудрился через забор перепрыгнуть, выбежать на поле и начал обниматься с игроками. То есть он ну, такой, он, ну, он горел футболом, он любил. Для него это был как вот смысл жизни, как э, говорится, ты любишь футбол? Нет, я, я его не люблю, я им живу. То есть вот в таком плане он был тоже. Особенно для него было очень интересно вот эта встреча с друзьями, там, с разных городов. То есть там много друзей в Запорожье у него, там, во Львове, во многих городах. То есть всегда он был в первых рядах, людей встречал, сам приезжал. То есть... Для своих семей он был молодцом. Мама у него тоже умерла, он от этого никто не ожидал. Ну, так в жизни бывает, что ну... Я же говорю, боюсь ошибиться, перечислять города, может, не хватит даже и пальцев на руках. Ну, любой город возьмите, мы были везде. Все-таки чемпионат Украины у нас, не боюсь, уже опять с 91 -го года, то мы проехали все города по три раза, по пять. Ну, я же опять остановлюсь, Запорожье, Харьков, это, это то же самое, что со города переехать на 95 -е. это две остановки. Вот так для нас это хореограф как мы назвали, Харьки, запоросы, но это было. Ну, опять приезжаем, я, как вроде до брата приехал. Ну, так оно все было. Не отпускали, я говорю, все культурно, все было, программа была культурная, всегда была культурная программа. Какие-то отрицательные эмоции, ну, просто даже в голову не вкладывают, не залетал. Макс едет в аэропорт, ну, уже пошла мобильная связь. На вокзале уже мы выходим, не успели выйти с вокзала. До 20-30 человек нас встречают. Ну, о а чем может, кто может похвастаться, опять же, может, это не хвастание, но кто может похвастаться или что-то похожее вспомнить. Когда приезжаешь и встречают тебя, 3-5 человек приехал с Крывого, 8, два человека, тебя встречают 20-30 человек. Приехали Крывые, и там среди Крывых, как всегда, аэропорт. На сектор приходишь, вспоминают. Бывает иногда такое, вспоминаю, опять война захлебнула чуть-чуть не то может у людей настроение. Ну, все равно приятно, когда кто-то слышит, ухо залетело, Кривбас приехал, Криворисси приехали, Кривые приехали. это стоит просто... Жена говорила ему, говорит, Максим, тебе уже 39, уже скоро 40. Ты жениться думаешь? Ага, я женюся, захочу идти на, вы... на выезд, а она меня не будет пускать. Она мне не надо. Жена мені не треба, мені з вами хорошо. От, так от. Так працював на рудниці в вагоном, депо. Подвіжний состав, що з кар'єра руду водять, він ремонтував. Термознія колодки міняв на парах. От приганяють при, при, при вагон, він розбирає старі викидає, а нові колодки ставить, збирає. Дело в том, его оценили, что он ни с кем не огрызался. Говорят, Максим, сделай. Все, он спокойно, ключи взял, пошел, сделал. Приходит, говорит, я сделал. Как раз когда, вот в апреле 22 -го года, мама умерла, а он в мае месяце, он же с НКГ рассчитался, вот, и перешел на ЮГОК. А вот вот этот же период, да, он же, как говорится, ему папа говорил, война, говорит, может, ты не пойдешь на юг. Ну, типа, там же сразу тебя научат, будут повестки. Он же не побоялся, сказал, нет, я дома не буду сидеть. Будет повестка, значит, буду идти. Отец один, и, ну, как говорится, больше таких же нет у, у Максима семьи. Может, как говорится, ну, где-то найти такую работу, как говорится, ну, нелегальную, да. Вот. Потому что на всех же комбинатах, если ты там работаешь, понятно, будут приходить повестки, все. Он этого не побоялся, он пошел. Ну, он говорит, если начнется война, это, начнут вызывать, я пойду. говорю, где ты пойдешь, ты в армии не служил, ничего не знаешь. Ну, если надо будет, я пойду. Он, мы последние ехали, говорю, Максим, сильно на рога не лезь, потому что, говорю, я, я тебя знаю, ты можешь лезть на рога, не лезь. говорю, потихоньку, слушай, я ни с кем не прирекайся, ничего. До военкомата приехали, он говорит, ну все, я пошел, я тебе буду звонить. Была видеосвязь, он лежал, отдыхал, ну, минут 15 он мне удел внимание, хотя я ему и говорил, говорю, что там у вас, а говорит, мы пока отдыхаем. Он показал коллектив свой. Пацаны говорят, сейчас все в горизонтальном положении, мы отдыхаем. Многого тебе не буду говорить, я говорю, не, ну, все-таки мы взрослые люди, я все понимаю. Кажет, давай жесткий завтра я выйду, вернемся мы на свое местоположение, говорит, мы созвонимся. Ну, на счастье, я был на работе, как-то оно все нету, нету, потом набираю по зазоной. Ну, что-то я сердце чуть-чуть окнуло, потому что он говорил, что мы должны вернуться. Мы опять же, я тебя наберу первым. Ну, как-то так, день-два, и, по-моему, если не ошибаюсь, даже и на второй же день, ближе к вечеру, каким-то способом пришла смс что Максим погиб. Ну, и потом же мы начали, отцу никто не сказал, не хотели беспокоить, во-первых, что тоже отец у него уже возрастной, здоровье как бы подшатывалось. пытались как-то коллективом собраться, подъехать, объяснить. Ну, может и не получилось у вас, может получилось. Ну, конечно, это был шок. Ну, шок был, конечно, мягко сказано, потому что оно в Фейсбуке разлетелось по Украине буквально в течение суток, и мы получали начали получать, мелко сказано, уйму звонков, смс, -ы. как так, вроде же было все нормально, созванивались, как бы мы всегда на связи с движением, Харьковским, Запорожским. Ну, по сей день, если честно, никто не верит. Мне с военкомата принесли эту, дякую, При Сповещение, что 26.03 26. го 23 загинув солдат. Він взагалі ніде не служив в армії, не був навіть ні року. Забрали його 4 марта в воєнкомат в армію, а 26 марта він поїв. 5-го. Папа я в Полтаві в учебці. Ввечері мені дзвонять, папа я в Полтаві в учебці. 6 числа звонит, папа, я в Полтаве в учебке. А когда он погиб, 40 дней я ему отметил, Володя от соседа говорит, он мне каждый на день по два раза звонил. Когда только папе ничего не говори, говорит, я в этом бахнуть. Я не знаю, як мені хлопцям теж розповідав, що мені якраз приснився сон, я не знаю. Це якраз з неділі на понеділок. от Я не пам'ятаю, це було пол 12-1, я якраз проснувся, якраз заснув так на животі ліцом. І мені приснило, що як я був наче там присутній, але я не знаю, як нам не розповідали, сказали, що там снаряд. його, оце. А мені як снився сон, що вони якась зачистку роблять якомусь типу, посілку, йдуть, і тут в нього стріляють в живот, і він оце кричить на все, і я оце в цей момент проснувся. І я не знаю, може, це воно якось мені ну, як товаришували, так може він якось в цей момент когось згадував, ще, може це якось передалося. І я оце проснувся, все. Мі, ну, дуже було погано, тоді пішов на роботу, а тоді да, вже читаю в телеграмі, коли йду з роботи, що написали, що да, Максима нема. Якраз я їхав на метро, ну, мені там ноги підкосилися, я тоді вийшов. Пересидів трохи, я не ну сльози не, не мог стримати. Я тоді додому. Тоді дуже важко було цей час. То я побачила, скока у Анатолія підходили і ребята, і там дівчатки, як вони обнімали його, скільки вони словом говорили теплих. А Максим всі його пам'ятають, всі його цінять. И это для меня было очень приятно. Я поняла это благодаря тому, что у Максима много друзей. Очень было много друзей. Это очень приятно. И я, я рада, что он такой был хороший мальчик. И его все помнят. И у меня, конечно, какое сижу, и так и думаю, а чего я тут сижу? Тут возле отца должен был сидеть Максим. Вот несправедливо. Зачем так? Судя по его клички футбольные, аэропорт, наверное, потеряли такой ветер, скорость и зажигание. Где-то в этом плане есть. Потому что когда он выбегал на поле, ну, э, много там, ну, многие люди не говорили, там, да ты там такой всякой, что ты туда поперся, команде там какие-то это, а наоборот, люди поддерживали его, и как-то было, ну, было приятно, ощущение было такого какого-то драйва. И в этом, наверное, суть пропала, какая-то изюминка. Ну, какая-то часть из руху Кребаса ушла с ним, эта история. Ну, это его бешебашность, как як он выбегал на поле, там мог что-то почудить, там еще, ну, мог футболистам в лицо сказать, что там, как вы там неправильно играете, что там это... Це... Ну, все его знали, я что поважали. Ну, сказать, что що... Его не вистачає в нашем Русі. Ну, не до сих пор не віриться, что его нема. Где-то в каком-то отъезде. Десь...